Послушай, сейчас может быть слишком больно. Но я хочу, чтобы ты поняла. Ушел. Не звони. Не пиши. Довольно. И так всю себя ты ему отдала. Прощала, всегда оправдание искала. Сквозь слезы твердила, что это твое. Когда уходил, ты его возвращала. Что с ним будешь счастлива, верила вновь. Но он не любил. Не берег, не ценил. Его привлекали другие пути. Я очень хочу, чтоб с тобой рядом был тот, кто никогда не захочет уйти.